хулиган нападает на вас. Да наоборот. Ну ладно, значит, на меня нападает хулиган. Ну, короче, ему хук справа в голову. Оп, все, все, упал. Понятно, хорошо, Артур. А если вдруг на вас нападает два хулигана? Да не дай бог. Ну, я, короче, значит, первому, значит, хук справа в голову. Раз, он упал, короче, да. Ну, второму по корпусу поработал, тоже упал, да. Понятно, Артур. А вот такая ситуация, что на вас нападает одновременно три хулигана. Что вы будете делать? Ты че, плохой? Я же тебе объясняю. Я, значит, первому, короче, хук справа в голову. Раз, он, короче, упал, да? Вот, потом, значит, второму, значит, хоп, по корпусу. Он упал, все, да. Ну так, а да, третьего?